Утром на КПК военных наемников пришло сообщение от вертолета, который терпел крушение над лесом, около которого находился склад. Викинг отправился на разведку. В чем дело? Наемник, помоги. Найди моих бойцов. Вы на чем еще летели? Летели над болотами, а их всех туда унесло. Найди, прошу. Обещаю, найду. Пускай не всех, но найду. Спасибо, друг.